Привет! Как ты так делаешь? У тебя рук нет, а ты несешь чемодан. This is magic. Вау! Скажи, пожалуйста, как сделать так, чтобы лето пришло? Надо почаще выходить на улицу, я считаю, в шортах, но с хорошо утепленными ногами при этом. Ну, теплые носочки там какие-то. Или волосы. Волосы — это обязательно, это даже не обсуждаем. У вас волшебная борода? Нет. Давайте попробуем один волосок выдернуть. Я уже дергал. Давайте при мне. Можно я? Давай. Одну? Да. Что, прям можно? Дергай. Не, дергайте вы, я боюсь. Да, и лето приди надо встать. Это. Да, лето приди. Сейчас напарю. Лето приди. До свидания, спасибо. Из банка звонили? Нет, мне с днем рождения, поздравляю. У вас день рождения? Да. Тебя. А мы можем вместе с вами сегодня, вот у вас просто день рождения, я уверен, желание сбудется. Загадать желание, чтобы лето было классное, во-первых. Да, можем. А во-вторых, призвать хорошую погоду. Да, можем. А как мы ее призовем? Не знаю. Давайте вместе крикнем. Погода, приди. Только громко. Давайте, раз, два. Только не обманывайте меня. Раз, два, три. Погода! Ну, смотрите, какая погода. Ну, не холодно. Давайте призовем хорошую погоду, тем более у вас такой желтый, яркий цвет. А как можно наколдовать ее? Давайте. А просто скажем, солнце, выходи. Давайте. Да? Давайте. Давайте только вот на восстановку кричать, давайте. Посмотрим, кто отреагирует. Давайте. Только громко крикнем, громко, ладно? Будем. Прям по-честному. Давайте. Раз, два, три. Солнце, выходи! Подождите, подождите. Сейчас удивитесь вообще. Нет. Дождь закончился.